Всем добрый день. Вот, ремонтируем нашу машину, положили ее на бок. Вот, меняем левый лонжерон, так как он уже прогнил. Вырезали сначала место под него, потом проклепали все. Вот, будем его скоро ставить. Меняем тормозную систему, замена трубок. Идет такой глобальный ремонт нашей старенькой машинки. Ну, думаю, она еще походит. Применили, чтобы перевернуть вот такую вот лебедку. Очень удобно. Папа в гараже один ее сделал, скажем, перевернул, приспособил, и все получилось. Вот. Всем, кому интересно, подписывайтесь. Пока-пока.